Здравствуйте, меня зовут Людмила. Я занимаюсь ипотечным кредитованием. Купили здесь дом и приобрели печку Коза. Она нам очень нравится. Перед покупкой тоже мы долго сомневались, боялись, что нарвемся на мошенников. И когда заехали на рынок, покупали материалы для нашего дома, увидели там магазин, долго искали в интернет-сайтах. Сначала на сайте нашли эту компанию Камин-Дом, поговорили, нас там долго ребята очень консультировали, но мы боялись нарваться на мошенников, съездили на рынок, 41 километр, зашли в компанию Камин-Дом, и там уже наши сомнения развеялись. Нам менеджеры Илья, Вячеслав очень грамотно все объяснили про него. Мы рассказали, сначала мы хотели другую печку, когда они посмотрели наш метраж, высчитали, по нашим показателям нам подходила именно вот эта вот Коза. Мы ее взяли, заказали установку. Здесь у нас заложено, сейчас мы уже облицовали все, но внутри у нас дымоходы, тоже ребята из Камин-Дома приехали, все нам установили, поэтому нам очень нравится их обслуживание, сама фирма надежная, поэтому мы всем рекомендуем, вот кто сейчас строится, выбирать именно эти печки, надежно, удобно, держит тепло. Здесь, чем хороша именно эта печь, что здесь можно разогревать в дежурном варианте какие-то, поставить кастрюльки, чтобы на сковородке. Но мы вот здесь камни греем для процедур, талопроцедур. Поэтому рекомендуем, обращайтесь, надежная фирма Камин-Дом. Рекомендуем тем, кто строится. Печка подойдет и как для основательного дома, видите, мы ее встроили в классический интерьер. Также она и подойдет под любой стиль, ее можно подыграть. Все, спасибо, обращайтесь в Камин-Дом, рекомендуем.